Ладони будут пусты под тонкой гранью воды. Секунды текут чуть слышно по позвоночнику. Теперь до любой мечты учись возводить мосты, а не просить о крыльях и одиночестве. Как будто страшен ноябрь снегами, дождями, шапками, сапогами. Они боязнью в палату к маме не пустят после 6 часов. Как будто месяц, прошедший мимо, сравнится с часом невыносимым, когда молиться уже нет силы, а плакать рано, наркоз суров. Как будто страшно, что он не пишет, живет под чьей-то чужой крышей. Как будто чувство бывает лишним, водой мертвой, а не живой. Когда стоишь под дождем, босая, ладонью мокрых волос касаясь, когда ты знаешь, он точно знает, и сердце вьется в груди волчком, взлетает в небо хрустальной птицей. Когда у самых ворот никитских таксиста просишь остановиться, я дальше так, я пешком, бегом. Все это свет, это все контрасты. Дождливо, солнечно или ясно, любая музыка тем прекрасна, что кто-то слышал и был живой. Что кто-то видит, что я читаю, что наливается жизнь до края. Ноябрь закончится, снег растает, а страх развеется, словно дым. Никто из нас не умрет в 28. Теперь наше будущее открыто. Нам будет, что вспоминать по осени. Как рушились замки, как бились корыта. У тебя будет сын. У меня будет дочка. И это значит, и так все ясно. Я ошибалась часто, но это точно. Они не встретятся, так безопасней. Ты уедешь в Штаты, я в крохотный лошадь. В мире достаточно моря и воздуха. Я иногда тебе буду сниться, а ты
ты будешь сниться мне, что же больше? Посмотри, наша гавань пуста и забыта. Посмотри, это мы такие толстые и веселые. Каждый чинит свое корыто, у каждого проигрыш свой и соло. Нет, мы не расстанемся с криками и истерикой, просто перестанем звонить ночами. Хорошо, что мы живы, пусть в Европах, Америках. Напиши мне из юности, я скучаю. Отыщи оправдание нашим глупостям. Жаль, что не сегодня мы повстречались. Напиши мне в будущее из юности. Или вот сейчас напиши. Скучаю.